Ну це коротко, зараз одного, так би мовити, дивака, як про нього казали раніше, але про цікавого лікаря, йому вже близько 80 років, Бутейко. Костянтин Павлович Бутейко, який приїхав до Києва, ми взяли його із собою на стадіон Динамо і поговорили про те, як поставити дихання і професійним спортсменам, і фізкультурникам. Це теж продовжимо цю тему. І давайте звернемось до Костянтина Павловича Бутейка. Ось так, такий вигляд має він. Зараз прямо зустріли ми фізкультурників такого літнього віку жінок. І він навчив їх вірно дихати буквально за кілька секунд. стадіон для початку цієї бесіди. Тут да. і, і займаючися, часто спортсмени. Но... То, что вы рассказываете, то, что вы практикуете, это, конечно, с ног, или, вернее, может быть, с головы на ноги ставить всю физическую ну культуру да, и конечно. спорт. Конечно, тут все же думают, учат смену, чем глубже дышишь, тем сильнее будешь. Как раз наоборот. Чем глубже дышишь, тем слабее будешь. А почему? Каков закон? Чем глубже дыхание, тем меньше поступает в организм в кислорода. Из-за чего? Эффект Верига. Верига, это верига ученых стоит назад, открыл, что глубокое дыхание, прочерчивает кровь и увеличивает связь кислорода с гемоглобином. И в вот, чем глубже дыхание, тем хуже идет кислород в мозг, сердце, почки. Вот когда глубоко дышите, нет, очень нет до насыщения. Вот никак не могут понять, ни спортсмены, ни народ. Глубокое дыхание уменьшает приток кислорода в мозг, сердце, мышцы и так дальше. Вот же в чем дело. Вот и глубоко подышали головокружение, все знают. Да от чего? От кислородного голодания мозга. Понятно? Мозги да, не да, получают кислорода. Не случайно, сказать, в позиции, поэтому они в глупеют, не хуже становятся, хуже процессы, спазмируют сосуды в мышцах, мышцы слабеют. То есть глубокое дыхание ослабляет организм, а не укрепляет. Понятно, да? Да, вот это понятно. Конечно. И поэтому я вот уже 35 лет ищу умных спортсменов и тем более тренеров, чтобы они освоили метод. Они глубоко дышат, помирают от инфаркта болит. Вот ваши ведущие тренеры. Инфаркт за инфаркт. Это от глубокого дыхания. Они учились спортсменов, сами научились глубоко дышать, научились умирать. Я хочу вот весь спорт Украины поставить на метод. И тогда все видали, все золото, все будет у нас. Но пока неохотно. Все-таки вот я, я смотрю, то ли это вот э -э стоит такая... традиция. Объяснить эту теорию, как они бегут, так как от чумы. Понятно? Как я скажу, мешают дыхание и бегут, как от чумы, как сумасшедшие. Потому что в голове у них навоз медицинский, а не знания. Дыши глубже, больше кислоты. Это же глупость. Если это глубже, никак я не могу эту глупость преодолеть. Константин Павлович, да, действительно, э, и с глупость, медиками вам трудно, очевидно. И что от глубокого дыхания, понимаете? Глубокое дыхание сокращает сосуды мозга, уменьшает цветок горючки, кислорода. Поэтому мозги не варятся от глубокого дыхания, вроде говорят. Понятно? Вы внушали эту теорию большим медикам нашим, которые совершенно на другом строят всю медицину. Они не знают этих законов. Вот в чем дело, в чем несчастье. Эта теория была изложена впервые в 1962 году. Я предлагаю, вот тут я женщина да. сейчас заставил. Бегите, уменьшайте дыхание. Ну, без остановки носит. Видите, после... во -во, носятся, после уже нельзя их остановить. Я еще осанку им сделал. Как же спортсмены бегают? Вот же. у меня бег такой. Значит, а нужно бежать с правильной осанкой. Бегает, танец. У него-то как нужно бежать. Константин Павлович, ну, нашим зрителям все-таки коротко, теоретические а теоретически основы пока, может быть, практически даже попробуем что-то... что самое главное? Я открыл главное несчастье человечества, главную причину всех несчастья, это глубокое дыхание. Он называется склероз всех органов. Астма, гипертония, накади, инфаркт, инсульты, язвы, экземы, рак, алкоголизм, мошенство, бандитизм. Все это от глубокого дыхания. Оно дает глупость самое страшное. Понятно? Все же наши несчастья от глупости. И война от глупости. Наркомания, мошенство, бандитизм, курение. Это от глупости все. Поэтому стоит уменьшить дыхание, как всех вылечить. А научила население глубоко дышать. 99% людей дышат глубоко. Но мы сейчас вот прямо в этой передаче, в этой подаче не сможем, так сказать, людей, естественно, обучить чему-то, но... Это обучение в среднем требует две недели. Не меньше десяти часов нужно учить. То есть, вот. если вы согласитесь, мы с вами сможем записать уже в будущем каких-то серий, цикл передачи, вот, Нет. Учению. Так вот, сейчас я хотел бы провести массовую децентрализацию Украины всей. По телевидению. Взаймить всем задержку дыхания чтобы каждый знал, насколько он глубоко дышит. Потом сделать пробу, дыши глубже, завыла голова, сердце, там почки и так дальше. Ясно, что это глубокое дыхание. Значит, что нужно делать? Не уменьшать дыхание. Вот какая проблема. Пациента – это ступенька к глубокому дыханию к смерти. То есть семь ступеней в, в гроб здесь. Каждая ступенька потеря полпроцента углекислого газа. Это в миллиметр процента давления углекислого газа. То же самое, только в другом измерении. И поэтому, если человек нормально дышит, у него много кислорода, задержка дыхания 60 секунд. Вот это максимальная пауза. Чем глубже дыхание, тем меньше кислорода, меньше задержка дыхания. Видите? Наши спортсмены имеют задержку 20-30 секунд, они глубоко дышащие, редко кто имеет 60 секунд, марафон и прочее. Понятно? И вот, по мере углубления дыхания, кислород падает, уменьшается его содержание, доходит до нуля и смерть наступает. Это путь к смерти глубже дышит. Уменьшать дыхание, СО2 повышает, такой до нормы, человек здоровый. СО2 еще выше, задержка растет еще выше. 150, 150 секунд и так далее. Практически до суток. Вот законы показаны. Ну, пульс корреляции тоже имеет. среднем 60 секунд при нормальном дыхании. Чем меньше дыхание, тем реже пульс. Чем глубже дыхание, тем чаще пульс. Вот какие законы.